У русских есть своя национальная идея, она на самом деле очень близка ряду других народов населяющих, я ее формулирую очень похоже. Говорит Александр, украсть и перекрасить. Что? Украсть и перекрасить. Она творчески позаимствована у цыган русским народом. Но русский народ этим и отличается, тем, что он очень восприимчив ко всяким измам, он их захватывает вот от соседей, переваривает по-своему, да, и выдает наружу. То же самое касалось вот истории с тем, как марксизм трансформировался в России. Вот. Я не согласен с тем, что русская национальная идея не была бы понятна чеченцам или татарам, да, потому что на самом деле, если говорить не об идее, а об идеологии, да, идеология крайне проста, она сформулирована Пушкиным. В России по-прежнему две проблемы, это дураки и дороги. То есть вот, а ответ господин Яковлев только что сказал: ремонтировать, строить, лечить и учить. Вот именно такова идея должна быть русских националистов, а вовсе не беготня за торговцами кавказской национальности на Канавинском рынке с целью обучения их игры в русскую лапту и городки. Видимо, идея должна быть отчасти экспансионистская, но вот кроме вот этих двух замечательных слов Яковлевым сформулированных, ремонтировать, лечить, ну еще я добавляю и учить, да, ничего нового мы пока не придумаем на настоящий момент. Вот когда мы эту задачу выполним, может быть, действительно, как говорил Солженицын, появится новая экспансионистская идея. Спасибо.